Hello, Anna. How are you doing? How are things out there in your place? Well, what's the weather like? Oh. Oh, can you Hello. hear me? How do you? I hear you. You can hear me. Oh. Can you hear me? I can. Yeah, great. I can. And I could see you. Yeah, great. We are beginning. We are beginning with the questions today, okay, if you don't mind, okay. Где ты живешь, мы спросим. Да? Do you live? Где она живет? Where does she live? Где они живут? Where do they live? Где они собираются жить? Являются. Mm-hmm. Where will they? Where are they? Are they? Where are they? Where are they? Live. Going. Where are they going? Going to live. Where are they going to live? Where are they gonna live? Where are they going to live? Где куда являются? Где они являются идущими жить? Собираются. Находятся в состоянии сбора, поэтому are ставим перед you. Where are they going to live? Что ты собираешься делать? What are you going to do? What are you going to do? Okay. Что ты делал вчера? What were you going to do? Что ты собирался сделать, да? What were you going to do? А если мы спросим, что ты сделал вчера, фактически? Это не состояние вопрос, а типичный. You do yesterday? Перед you надо поставить элемент прошедшего действия. What? What does? А мы говорим про. What does you do yesterday? Так не бывает. Это does кто-то третий в настоящем, а у нас в прошлом. Что ты сделал вчера? What did you do yesterday? Что ты будешь делать в будущем? Что ты делаешь? What will you do tomorrow? What will you do? What will you do in the future? What will you do? Что ты собираешься делать опять? What? What you are you? Are you going? Собираешься? Going to do? What are you going to do? Что является идущим делать? What are you going to do? Okay, что она собирается делать? What she? What is she? What is she going? Нет, сейчас. What is she going? What she going to do? What is she going to do? What is she gonna do? What is she going to do? Что он собирается написать? What he is going to write? Мы из поставили после he, а в вопросах перед главной фигурой ставится элемент состояния в данном случае. What he is going to write? И опять he is на те же грабли. What is he going to write? What is he going to write? Что она собирается купить? What is she going to buy? Что ты собираешься делать? What are you going to do? Что ты не сделал вчера? Собирался? Нет, что-то не сделал. Didn't you do yesterday? What didn't you do yesterday? What didn't you do yesterday? Как бы ты сделал эту работу? How, да? Сюда, пойду. В будущем, да. How do How would you do? How would you do this work? This work. Или, допустим, что бы ты купил вчера, если бы магазин был закрыт? How would you buy? Почему do? Would, да? Ну, я вот скажу. Что бы ты купил вчера? What? What would you buy? Это в дальнейшем. Вчера уже мы туда не what поставим. Would you both... А так, сейчас. После would только первое.
Относится предположение, бывает только предположение о первой форме. А следовательно, у нас есть одна первая форма, которая умеет рикошетить что-то за левое плечо назад. То есть, что бы ты имел вот, сейчас куплено? Вот have... Не пойдет, мы would пропустили. Бы. What would you? What would you have to buy yesterday? To buy — это не позади. To buy — это купить. Это вообще нигде, это не на времени. Что бы ты имел? Bought. Yes. И все, давайте все вместе спросим. What would you? Что бы ты имел сейчас? What would you have to both? Both — это оба. Нам нужно какое слово? Что у нас в зеркале отражается? Сделанное. Третья форма. Сделанное. Ну, да, третья форма. Купленная. Есть, что бы ты имел? Both. Вот какая what. Третья, да? Да. What would you have now in the mirror? Bot. Have bot. Да. What would you have bought? Вчера. Yesterday. What would you have bought yesterday if the store had been closed? Mm-hmm. If the store had been closed. Окей. Okay. Потому что магазин и сейчас существует. Но если бы магазин имел тоже это сделанным. То есть, what would you have bought yesterday? What would you have yesterday? Bought. What would you have bought yesterday? What would you have bought? Да, yesterday, точно. If the store hadn't. If the store had been closed. What would you have bought yesterday if the store had been closed? А что closed, когда open? Что бы ты купил вчера, если магазин был закрыт? А ничего. А как он мог купить дальше, если он закрыт? Да, вот тут нет вопроса о покупке конкретной. Что ты купил вчера, если магазин был закрыт? Нет. Что бы ты купил вчера? What would you have bought yesterday if the store had been closed? Что бы ты купил вчера, если бы магазин был закрыт? Ничего бы не купил. Так это дьявольский вопрос. Да. Мало того, что переводить, надо еще ехидный вопрос. Загадки разгадывать. Arrogant question. Такой. Good evening. Вот я с нами, да. Okay, good evening to you. How are you doing? How was your day? I'm fine, thank you. How are you? Great. Thank you so much for the question. And are you still on the way? Yes. But yes. With us. Great. So we are going on. Что бы ты сделал вчера, если бы они не приехали? Еще один. Кто это? Это Ольга. Она с нами. What would you did? Would you did не пойдет, потому что would не подсвечивает did, только первой формы. Модальный глагол. What would you... Done? Нет, так нельзя. Не пойдет. Have done. What would you have? Что бы ты имел, а потом уже done, да? What would you have done? What would you have done? Что бы ты делал? If they came. What would you have done if they hadn't come? If they hadn't arrived. Come. Okay. Hadn't. Если бы они сейчас тоже существуют, если бы они сейчас имели, мы же все через призму сейчас. То есть, если бы они, if they hadn't, если бы они не имели сейчас уже приденным, как бы там же в той ситуации. Вот, Ирина с нами. Окей, как мы спросим, Ирина, что бы ты спросил у него, если бы тебе дали микрофон в прошлом? Ну, тогда, там, 19 числа. Так это я, да? Это следующий вопрос. У нас сейчас Ирина с нами. Что бы ты спросил у него, если бы тебе дали микрофон? Вот. Would you? What would you имел? Что бы ты имел сейчас уже спрошен? Ну, допустим, мы обсуждаем разбор полета прошлой конференции, пресс-конференции. Кому-то не достался микрофон, мы говорим, что бы ты спросил у него, если бы тебе дали микрофон?
What would you... Would you have... What would you have asked, да? Третья форма. Да. Asked. Asked. Would you have asked... Him? Him. In? Him. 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 He, главная фигура, him, заимство. Him? What would you have asked him, если бы тебе дали микрофон? Если бы ты имел сейчас, тогда подверженным действию. Как бы, ну, если бы ты уже побыл тогда. If you had been. If you had, если бы ты имел сейчас. If you... Вы подумайте, вот зеркало, оно не вверху, оно слева. If you had. Представьте, что у вас тоже есть. If you had. If you had. Если бы ты побыл уже, да? If you had been в прошлой ситуации. If you had been. Если бы ты побыл, каким? Подверженным действию отдавания микрофона. Give, gave, given. Третья форма. If you have if you had been given. If you had been given. If you have been given. If you have been, если ты будешь иметь побытым, если ты уже побудешь. А если бы ты тогда бы побыл, if you had, если бы ты имел сейчас. Уже if you given, had, if you had been, been given. Given a microphone. A microphone. What would you have asked him if you had been given a microphone? What would you have asked the president if you had been given a microphone? Окей, хорошо. Да, в принципе, не такой уж и важный вопрос. Все равно от ответа ничего не зависит. Хорошо, идем дальше. Что тебе надо делать сегодня, Анна? What do you do? What do you have? What do you have to do? What do you have to do today? Tonight. Ну, если уже темно, можно сказать tonight. What do you have to do tonight? What do we have to do tonight? Что нам надо делать сегодня? Допустим, что мне надо сказать ему, допустим, попросили позвонить женским голосом. Что мне надо сказать ему? What do I have to say to tell him? To tell him. Окей, okay. Что мне надо купить? Попросили что-то купить. Ирина? Ирина? Да-да. Что мне... Что мне надо купить? То есть, не переводите, получается, я покупаю... Что я имею там купить? Вот как бы, что я имею? Какую нагрузку? Я имею... Там купить. Что мне надо купить? Вот надо, это как дано в руке. What do I have? What, what do I have? What do you have? Купить. Buy. Buy это купить. Buy. To buy. Да, to buy. Купить, to buy. Все вместе. What do I have to buy? What do I have to buy? Хорошо. Что мне надо взять из дома, Анна? What do I have to take with home? From home. From home. What do I have to take from home? Okay. Допустим, кому мне надо позвонить, Ольга? Whom do I have to call? Whom do I have to call? Нет, можем... Whom do I have to call? Тут уже whom уже говорит. То есть, что это не кто мне надо позвонить, а кому? Whom, как him уже, или her. То есть, whom do I have to call? Okay, сколько дней мне надо говорить по-английски, чтобы заговорить быстро? Ирина? How many days? Мне надо. Do I have? How many days? Как много дней? How many days? Do I have? Говорить по-английски to что? На меня смотрите. Do I have to speak? Я вам подскажу просто жесты. Все вербализирует. How many days do I have? На потолке нет ответа. How many days do I have? How many days? Как много дней? How many days? Мне надо. Do I have? Do I have? To speak English? To speak English. Чтобы говорить быстро. Чтобы говорить бегло. To speak. Чтобы.
To speak fluently. Что бы не надо. To speak fluently. Fluently? Fluently. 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 На лету, бегло. И все вместе. How many days do I have to speak fluently? How many days? Do I have to speak? Ну, можем сказать, in order to speak, чтобы говорить, в том порядке, чтобы говорить, in order to speak fluently. Господи, это хорошо, Боже, Боже, это. In order. To speak fluently. Это чтобы говорить. To speak fluently. Fluently. Хорошо. Я бы хотела увидеть моих друзей. Они живут недалеко отсюда. Анна. I would like to see my friends. They live not far away. Not far away. Отсюда. From here. From here. Mm. А not far away не хватит? Not far away from here. Недалеко отсюда. Mm-hmm. Можно сказать. Ну, недалеко отсюда. Мы всю картинку все сохраняем, как есть. Okay. Я знаю многих людей, которые живут недалеко отсюда. Ольга? I know many people who live... Who live? Кто живут? Это никого who уже. Who live? Они сами. Who live not far away from here. Mm-hmm. Я бы сделал эту работу вчера, но я была занята. Ирина? Я бы... I would. Я бы работал вчера, быстрее. I would. Два пути у нас после would. I would do, I would have done. Что сделаем? Я бы сделал эту работу вчера. Я бы имела сделанное сейчас. Я бы имела сейчас уже сделанное позади. I would have в зеркале уже сделанное позади. I would have done. I would have done. This work. Вчера. Yesterday. Ну, я был занят. But you were busy, you say. I was. But you. Not me. You. You say about yourself. You say it about yourself. But I was busy. Господи, Боже мой. Все вместе. Господи, Боже мой. Oh, my God. Я бы сделал эту работу вчера, но я была занята. Все вместе. I would. I would done. Зеркало слева, зеркало. Вбейте его, не прямо вот прицепите его куда-нибудь. I would have. Нельзя. Понимаете, я бы сделал. I would like. Вот они улыбаются и спрашивают нас. Ребята, как это вы это вот говорите вот о будущем, в котором у вас вчера появляется, позавчера? Это невозможно такое. Так не бывает. What would you have done? I would have done. Эту работу вчера. This work. Yesterday, but... I was busy. This work yesterday, but I was busy. Okay. Я бы поговорил с моими друзьями вчера, но они были заняты. Ольга? Алло, Ольга? Анна вообще должна по очереди. Да. Сейчас пока ждем Анну. А ее что-то нету. Ее даже окошко нету. Ее, наверное, выбило, что ли. I would have called... Я бы уже позвонила, побеседовала. I would have spoke... Толкаем речь по направлению друг к другу. Иначе это будет не играл. I would have talked these my friends. I would have talked.
to my friends. I would have talked to my friends. I would have talked. I would have talked to my friends yesterday if I didn't. I would have talked to my friends. I wasn't busy. No, no. Быстрее, но они были заняты. Ну что? But they were busy. But they were busy, okay. Теперь, мне бы сказали об этом вчера, но я не подняла трубку. Pick up the phone. Ирина, да-да. Быстрее. Первую фразу, что нужно сказать? Мне бы сказали об этом вчера. То есть я, получается, на русский... Мне бы сказали... Я, I... Ну, бы, это всегда... Я имею услышанный. И в Африке, и в Зимбабве, и где угодно. Я бы... Ваша миссия какая здесь? То есть, мне бы сказали, значит, я была бы... I would... Ход мыслей. I would have... услышанный, как будет? А вы еще ничего сказали. Я бы побыла, надо сказать. А вы сказали, я бы имела, а не докрутили. Что отражается в зеркале? I would, значит, be. А вы бы это в будущем, а мы не скажем там вчера. Или в минувшем. Вот мы не скажем. I would вас, получается. Нет, так не бывает. После would никогда не бывает ничего, кроме первой формы, потому что он отдельный. Глагол. Ага. Оттенок, оттенок первой формы. Ну, давайте быстрее. Это же легко. Ну, какая схема, понимаете, куда стрелка моей мысли идет? Я бы, и дальше, либо вперед, либо в зеркало. Зеркало называется have. Вдолбите туда букву прям такие. Прямо. А, вот так вот. I would have. А что отражается в зеркале? Уже сделанное позади. Побыла. Наша миссия, да. Я бы уже побыла. Я бы уже была побытой. Я бы имела уже. Если бы я совершенным. I would have. Ага. Anna is back. Побыла. I would have be was or been. Третья форма been. Если вы забываете, I would have been. Если забудете третью старинную форму, первую перебавьте звук N, в большинстве случаев попадете в десятку. То есть I would have been, я бы побыла уже, допустим, ну, что там было-то, е-мое. Услышанный. То есть мне сказали, то есть это... Ну, мне бы сказали, да? Я бы побыла сказанной, подверженной действию сказать. А, Told. Told. Третья, да? И теперь мы можем собрать все вместе. Мне бы сказали об этом вчера. I would. I would have... Я бы уже побыла, да? I would have been. I would have been told. I would have been told, at least. Told. I would have been told about it yesterday. About it. Yesterday. I would have been told about it yesterday. Давайте скажем. I would have been told about it. I would have been told. Об этом. About. About the giraffe in the park. Об этом. About it. About it yesterday. I would have been told about it yesterday, но я не взял трубку быстрее. But I... Я не взяла, то есть я имеющая не взять. But I did... Ну, все-таки not надо прибавить, а то not. Мы только усилим действие. But I didn't... But I didn't. Pick up the phone. Он лежит, а мы его pick up подхватили, подцепили и подняли вверх. But I didn't pick up the phone. Окей. Okay. Я бы забрала детей из детского сада вчера, но я был далеко оттуда. Анна появилась. Ага. А, да-да, у меня интернет рвануло. I would вот have... Энергия какая-то. I would have... забрать. Picked up. I would have picked. Третья форма. I would have picked up. Да, I would have picked up my kids. My kids
without... Кстати, не факт, что мои, да? Yeah, I would have picked up the kids. The kids without kids garden. From my kindergarten, from the kindergarten. From the kindergarten. Вчера. Yesterday. Ну, я была далеко от того места. But I was far away. Far away. Далеко от того места. Far away from that place. From that place. I was far away from that area, from that place. Good. Окей, Ольга, я бы сделал много чего вчера, если бы у меня было больше времени. I would have done a lot, много чего. I would have done a lot. Вчера. But. I would have done a lot yesterday. Yesterday, but. I was busy. Если бы у меня было больше времени. If I would if I had if it would if I had, this, if I had, если бы я имела. If I had more time. Сейчас, да, я имела бы больше времени. If I had у нас в минувшем. If I had had. If I had had more time. Хорошо. Если бы ты сказал мне об этом вчера, я бы не приехала, Ирина. Я не помню, как если бы. Это if будет. If. Бы здесь не будет, потому что if и would вместе в условиях не живут, потому что would это вторая форма от will, убежденности. Так, что... если бы ты мне сказал вчера, я бы не приехала. Убежденности, что действие в любом случае состоится в будущем, это will. Would это его вторая форма, и она тоже не коррелирует никак с if. Если бы ты сделал сейчас, if you. Если бы ты сказал мне об этом вчера. If you do. Если ты сделаешь. А если бы ты имел сейчас, сказанным вчера, да? If you... Слева зеркало. If you had. Если бы if you had. If you had. If you had, третью форму отражает. If you had... Talk... Told. Told. Me, скажи мне. Told. Если told. Бы ты сказал мне об этом вчера. If you had told me... If you had told me... Told me... Told. Told me. If you had told me about it... If you have told me... If you have, если ты будешь иметь. If you had, если бы ты имел. If you had told me... Об этом вчера. Об этом. About it yesterday. About it yesterday. Я бы не приезжал сегодня. I... Ну, допустим, человек забыл сказать, что помещение, допустим, будет занято там для каких-то мероприятий. Я бы не приезжала сегодня, то есть получается, я не сделанная сегодня, да, то есть не... Я бы. I wouldn't. Я бы не имела сейчас в своем же зеркале. I wouldn't have. I wouldn't have. Come. I wouldn't have. Come. Приезжаю, приехал, приеханный. Я бы не имела приеханным. Come. I wouldn't have come today. Олег, а можно поподробнее вот на этой форме еще раз? Ну, конечно, исходное предложение и то, что получилось, конструкция. Смотрите, если бы я знал, например, что магазин будет закрыт, давайте вот с вами сейчас разберем это. Если бы я знал, что магазин будет закрыт, я бы не приезжал. If I would have... Would здесь, потому что if и would не дружат между собой никак. If I had. Если бы я имела. No. If I had known. If I had known. If I had known. The store was open. The store would be closed. The store is прошлое будущее. Would be closed. Would be closed. If I had known, the store would be closed.
Или if I had known that the store would be closed, я бы не приезжал. I had. Нет. Я бы. I would have. I would. I would have. Come. I wouldn't. I wouldn't. I wouldn't have arrived. I wouldn't have come. Arrived. Mm-hmm. Так, а теперь по-русски где какое время? Время одно. Событие такое. Мы здесь и сейчас. Смотрим в зеркало. Если бы я имела в этом зеркале какие-то вещи совершенными, или если бы кто-то имел сейчас в этом зеркале какие-то вещи заранее совершенными, я бы тоже имела какие-то вещи совершенными. Или не имела бы, wouldn't have them done. То есть получается так. То есть мы все время отражаем. Мы переставили две части, правильно? То есть да, вы нас гоняли обычно наоборот, сначала вторая, потом первая. Сейчас вы просто мы переставили. Не запоминайте все вот так вот шаблонно. То есть мы же понимаем, что мы можем сказать, допустим, я куплю эту машину, если у меня будут деньги. Если у меня будут деньги, я куплю эту машину. Это может, if I have money, if I have the money, I will buy this car. I will buy this car if I have money. То есть одно и то же. Просто выполнение. При этом у нас мы просто части поменяли местами, правильно? Да, но лучше, конечно, места себе представлять на времени. Потому что места в предложении, вот последовательно, это другое. Мы, если будем думать о том, как фразы, слова образуются, предложения одно за другим, эти параводики выстраивать. Ну, то есть уделим этому нашего внимания 10%, а 90% тому, что мы представляем себе как реальные персонифицированные объекты действуют событиями на линии единого времени. Либо впереди... Просто у нас когда-то было простое, так называемое, прошедшее. А сейчас оно получилось had. Предполагаемое, сослагательное, как говорят. I would. То есть оба сослагательных. Да. Но вот давайте, если бы я знала, что магазин был закрыт, я бы не приехала. Да, еще раз. Вы сами. Если бы я знала не сейчас, а тогда. Вот если бы я знала сейчас, и про них. А вот тут, если бы я имела узнанным. If I had known. If I had known the store, would be closed. Вы сами. Would be closed. Будет закрыт. Я бы не приезжал, а вы уже приезжали. I wouldn't have come. I wouldn't have come. As simple as that. То есть вот так вот просто. А had у нас получилось потому, что if он не это самое, не модальный? Дело в том, что вместо have, да, мы had сказали, да? Да, да. Вот мое отношение к наличию в зеркале сейчас такое. Я имею реальные действия, оставленные позади. Это в действительности имею. А что, если бы я имел? Это все по-другому, понимаете? Mm-hmm. И как в русском мы говорим, если бы я сейчас имел перед собой больше времени, я бы его посвятил вот этому, вот этому, этому. Но если бы у нас был would, то был бы have, правильно? Ну, конечно. Но if и would с между собой не дружат. Вот так. Хорошо, давайте еще раз попробуем. Чья сейчас очередь? Наверное, Ирина, да? Хорошо, Ирина. Вы просто квадратики меняются местами постепенно. Я от первого иду. Значит, если бы я, например, если бы я накормила собаку вчера, она бы не была такая злая сегодня утром. Вот. I would have... Это я бы. Если бы я. If I. Если if бы I. If I. Если бы я имела сейчас накормленный. If I had. If I had. Feed, fed. Третья форма нужна. Она отражается в зеркале. Если бы я имела накормленный. If I had fed. If I... Не слышится fed? Все правильно? Феликс Эмбунович Дзержинский. Да. If I fed... If I fed... Если бы я сейчас покормила. А вчера? If I had... Я бы себе имела сейчас это сделано. If I had... У вас сейчас опции такой нет вчерашней. Поэтому есть только зеркало, в которое можно посмотреть. Если бы я имела сделанным это вчера. Ну, давайте скажем. If I had... If,
if I had fed if I had fed the dog вчера yesterday она бы не была she она бы хорошо давайте я сконцентрируем она да сука she wouldn't а у нее свое зеркало есть she wouldn't сейчас прямо have been she wouldn't have been so angry she wouldn't have been so angry in the morning все вместе можете сказать нет можете без меня если бы я имела сейчас уже господи боже мой да ладно что вы я не могу это же. Да что тут думать-то? Представьте себе, вот у вас есть какая-нибудь там пудра, там Кристиан Диор какой-нибудь, я не знаю, посмотрите вот у нее. Если бы я имела сейчас, вот, и что там отражается? То, что вот за вашими плечами, только на дороге времени. If I had done. Если бы я имела... If I had... Вместо done говорим fed. Fed. If I had... The dog. The dog. The dog yesterday she смотри она бы she would she wouldn't she wouldn't she wouldn't have been she wouldn't have been она бы тогда не была. She wouldn't have been so angry. So angry in the morning. In the morning. If I had fed the dog yesterday, she wouldn't have been as angry in the morning. She wouldn't have been that angry in the morning. She wouldn't have been so angry in the morning. Okay. Хорошо. Добьем эту конструкцию. У нас еще есть минуты 4. Анна, значит, если бы я встретила моих друзей вчера, я бы их не узнала, моих школьных друзей, скажем. If I had met my school friends yesterday, I wouldn't have known. I wouldn't have recognized them. Их. Вот them. Они, а вот them. Them. Когда над ними издеваются, это them. Mm-hmm. Okay. Them. If I had met my school friends yesterday, I wouldn't have recognized them. Okay. Если бы я встретила Аллу Пугачеву вчера, я бы попросила у нее автограф. If I had met Аллу Пугачеву yesterday, I would have asked her. Для автографа. Спросил бы я для материальной выгоды. For an autograph. For an autograph. Okay. For signature. For a signature, да, подпись. Там, ну как подпись. Ну, на нее можно потом взять парочку кредитов, шутка. Signature, подпись. Но an autograph, так и пишется. Autograph. Ау, надо скрыть вот здесь, вот она глубоко в диафрагме. Хорошо. Давайте. Сейчас самое главное, вот Ольга, справились, все хорошо. Значит, теперь мы скажем, если бы я увидела это кино вчера, я бы не задавала тебе сейчас вопрос. На чем оно? If I had, если бы я имел... If I had, would... Seen. Зачем вам would? Если бы я имела увиденным, и все. If I had seen... If I had seen... Это кино вчера. This movie yesterday, Я бы не задал, а тебе так много вопросов. I wouldn't... Have. I wouldn't have asked her. I wouldn't have asked her.
asked. I wouldn't have asked you. Так много вопросов, Ваня. So many questions. Денежные вопросы. So many questions. О кино. О нем. About it. So, if I had seen that movie yesterday, I wouldn't have asked you so many questions about it. Вот. Хорошо, потом будете смотреть, это же у нас все записывается. Хорошо. И еще парочка фраз, если успеем. Не знаю. Не успеем. Уже сейчас нас прервут. Ну, хорошо, все успели. Даже кто не успел, тот успел больше. Кто не успел в конце. Олег, я не успела оплатить. Я оплачу сегодня. До вечера. Да, хорошо. Это частный вопрос. Да. Хорошо, а то запись еще идет, пока у нас не будем отвлекать людей. Но это на самом деле, да, это оплата наших курсов. Хорошо, спасибо большое заранее, спасибо, кто это сделает сегодня. Вот. И мы увидимся завтра, да? Все готовы продолжить? Это да. Будет первый урок второго цикла. То есть мы уже чуть-чуть разогрелись в него, он интенсивный, но вы научитесь в нем говорить бегло. Олег, сегодня вот мы с вами прорабатывали по какому занятию из платформы? Да, наверное... Там есть такое, либо 13, 12, посмотрите, пожалуйста. Ладно, спасибо большое. Там есть would have done. Would have done, там так написано в списке. Спасибо большое. Всем, thank you everybody, and I'll be happy. Thank you. Thank you. Thank you. We have learned a lot. Thank you. See you. See you tomorrow, ladies.